Сьогодні е, демонструватимуться 50 кращих робіт конкурсу відеопоетичного прийом робіт на який тривав з 1 вересня по 15 жовтня. Було надіслано 83 роботи цього року. 13 з них були відхилені, бо там використовувався матеріал, який не є авторським. Ми просто брали фотографії з інтернету. Е, слайд-шоу, Происходит то, чего боял, опасался Тарковский. С распространением дешевых кинотехник появля, будут появляться, и они появились уже, видеографоманы. Как они влияют на видеопоэзию, я могу сказать, что они как и кнутом, так и пряником. Да, Каждый может взять камеру, снять видеопоэзию, это все очень легко и просто. Другое дело, какое будет качество. Но каким бы ни было качество, на данном этапе, снимая такие работы и вылаживая их в сеть, человек рекламирует. Его первый фактор ⁇ это рекламировать самого себя и свое творчество. Но на каждое творчество есть свой зритель, есть свой слушатель. То есть мы можем зайти в YouTube и найти кучу всяких роликов, дурацких, смешных, плохих или хороших, но мы тратим на это какое-то определенное свое время, и оно у нас залаживается в подсознание. И так получается, что из-за этих графоманов видео, которые занимаются в частности видеопоэзией, видеопоэзия происходит на слуху. Она появляется в сети. Какая она, плохая или хорошая, это не важно. Важно в том, что это происходит хоть какая-то реклама, хоть какой-то пиар, черный или светлый, не имеет значения. Це є було відібрано врешті експертної групи конкурсу 50 кращих робіт, у які війшли роботи авторів з України, з Росії і Білорусі. Лонг-лист 50 робіт то забагато, то однозначно. І наступного року будуть демонструватися і лонг-лист вибиратимуться 30 робіт. Я думаю, що це одностайно, бо реально було неможливо досидіти, які б роботи не були прекрасні. Э, Останні вже уже ну на рёште Вы сможете посмотреть, какие работы прошли отбор. Э, они очень прекрасные. Есть, глянутые глянуть, действительно, они надыхают и они вашей уваги. Танки на набережной фонтанки. Эстонские танки Второй мировой войны. И каждый здешний считает, что это вещь не приходилась И чайки, и тепнин. А я понимаю, у времени нету края. Оно так играет, и танки совсем не крут грохочут траки, попрятались крысы, собаки. У нас в жюри дуже интересные постати. Ми розширили склад журі. Минулого року було тільки четверо. Їх цього року їх семеро, і головою членів журі в нас цього року є Михайло Іллєнко. Нас підтримав фестиваль фільм and фільм Festival. Це фестиваль Аміра Костурі. Це його особиста така дитина, яка це фестиваль діє у Сербії, в селищі Мочавнік на території, на якій знімався його найвідоміший фільм. Дуня, дочка Міра і виконавчий продюсер цього фестивалю, другий режисер його фільмів. Саме на фестивалі Костендорф ми плануємо представити наш відомо фестиваль. Дуня погодилася приїхати взяти участь у журі, але так як Костендорф буде зовсім скоро, їй довелося поїхати у Париж і вирішувати справи, там були важливі зустрічі з цього питання. Тому вона, на жаль, не приїхала до нас. Люди обращают внимание на название видеопоэзия и делают акцент на видео и поэзия. И очень многие люди забывают о важности звука. Так бы, в кинематографии не зря появился звук, который дополняет картинку. То же самое в видеопоэзии неважный фактор играет звук, который создает атмосферу работы. Авторы видеопоэтических вот этих работ, они злоупотребляют качеством звука э, поэтического, э, перекрывая его музыкальным. Да, говорит, с этим да. надо что-то делать, лучше вообще убирать музыку, но ну, чтобы была сложная поэзия. И там вот э, игра как бы не подшу в поэзии. Тысячи голосов, трав, и медленные, медленные песни пчел. С техническими моментами в 21 веке нет никаких проблем. У каждого есть фотоаппараты, у каждого есть какие-то камеры. Другое дело, как люди к этому относятся. Есть желание, есть, есть продукт. Как говорится, кто хочет, тот ищет средства, кто не хочет причину. У промещения церкви открыто вокзал. Почекальні лампади, ікони, кабіни. Перелюднені хори гудуть, мов казан, а в касирок вуста, як фальшиві рубіни. Червоною ниткою цих вогнів е, фестивалю було якраз питання. Е, Запозиченого, не авторського аудіо, ряд, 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 музичного супроводу ваших робіт. Це реально проблема, і от наші роботи є деякі дуже класні з відеорядом. А... музыка запозичена без э, узгодження авторских прав, и мы ее уже не можем транслировать там э, в Аргентине, чи в Німеччині, чи там в США. Все эти конкурсы, видеопоэзия, это новый жанр, это возможность как бы, проявить себя, возможность заявить как-то о себе. И людей с, с, с параллельных как бы, жанров это очень хорошо. Вот. к этому, мне кажется, нужно стремиться. Снять кино становится проще простого. Появляется много камер, все фотоаппараты новых моделей включают в себе возможность съемки видео, монтировать кино, не нужно для этого больших складов с пленкой, не нужно больших усилий, это просто взял ноутбук и смонтировал, нужно потратить, я, например, для того, чтобы научиться монтировать, потратил на это полчаса, Прошлого, мне остаются не очертания, точки. В микрокосмосе памяти больше всего созвездий, все меньше планет обитаемых, тянутся мертвые строчки, ни капли в них жизни во мраке моих поэзий. Ну вот мы задумали нашу работу появилась идея, она обросла людьми, как снежный ком. Стало понятно, что надо осветители, гримеры. 16 человек. Все люди наросли, все очень старались, водители особенно. Ну, вот так и сняли. Дружно, с любовью старались. Сестры очень классные, барышни, вокалистки, бандуристки учатся в консерватории, дают концерты нашла через знакомых. Теперь я чиста. Дают в спину сумбурный ветер. Ничего позади, все дареное прожито, прожжено. Пусть наглым гадом буду на групповом портрете. Главная проблема была не замерзнуть. У нас девочки в Маленьких платьях гри грили в лодке в изморозь, в низкую температуру. Но мы эту проблему решили. Мы купили э, пол-литра коньяка и съемочная команда в принципе была довольна. Я понимаю, что как режиссер я должна решать проблемы со связями, и я решила их. Я не дополучила высшее образование режиссера. Да, режиссер э, документального фильма. Что? Ау! <с> я могу ау сделать в любой момент, а это исправить ситуацию. не нравится мне Карпенко Карова. Я решила, что единственный мой шанс на бюджетное образование я <с> потрачу иначе.